войны города Киева. приветствует вас. И мы пришли к вам с такой миссией. Вот. Цветы вам, что ваша корпорация процветала и здоровья, и счастья, и вручить вам диплом благодейных року, вот, которым вы являетесь. Диплом благодійного фонду соціального захисту ветерана Великої Вітчизняної війни міста Києва про присвоєння Олександру Миколаївичу Ведренку, генеральному директору або центру почесного титулу Благодійник року. Огромне спасибо за, ваш... за вашу допомогу, ви вы... з 2001 року оказывают фонду. От. Я представник фонду, голова правління винограда Валентина Володимирівна. Вот разрешите вручить. Есть. Большое спасибо. На самом деле это вам большое спасибо, что вы занимаетесь таким делом благородным. То есть низкий вам поклон. А еще, так скажем, ветеранам, которые действительно хотят видеть достойных людей, которые защищали их интересы. Понимаете, не просто там, а, допустим, а людей, которые бы представляли интересы, которые бы не забывали про этих людей. Поэтому, ну, нельзя в нашем обществе, к сожалению, быть аполитичным. Мы к этому дошли тоже. Представьте себе, благотворительный фонд дошел до того, что надо заниматься политикой. Потому что если ты не будешь заниматься политикой, то политика займется тобой. Понимаете, сколько таких... Множество случаев, когда у ветеранов э, позабирали офисы, те же которые выделили якобы им, а кому-то понравился вот в центре, вот, например, комитет инвалидов на Горького понравился офис забрали. Понравился на Терещенковской 13, городской совет ветеранов, пришли и забрали. И вот не, не имея своих представителей во власти, это тоже очень трудно рассчитывать, что этих ветеранов, которые еще живые, которые хотят... Хотят быть активными членами общества, которые требуют от этого общества защиты, не имеют своих представителей, а имеют вот тех, допустим, якобы коммунистов, которые просто приватизировали эту коммунистическую партию и одурманивают и далее ветеранов о том, что они их защищают, используют. а на самом деле используют своих корыстных целях. И мы прекрасно понимаем, что сейчас капиталистическая в Украине. Назад, к сожалению, возврата не к Советскому Союзу, и в прошлое нет, жизнь пошла вперед. И мы живем именно в капиталистическом, ужасном, конечно, для ветеранов обществе, которые они морально никогда с этим не могут, не смириться, не, наверное, понять этого всего. Но э, ничего не поделаешь, поэтому в этом капиталистическом обществе хотелось бы иметь представительство. В том же парламенте, в Киев-совете, людей, которые бы могли бы защищать именно права вот таких людей. Потому что я, например, с 96 -го года действительно посвятила жизнь этой проблемы, этой теме и этим людям. Понимаете? И как бы я занималась активно или неактивно этим видом деятельности, есть и друг, другие, другой бизнес, мне тоже дети, семья, приходится как-то, как, как говорится, жить, крутиться, выживать. Но эта тема для меня святая, я всегда, это, наверное, уже умрет вместе со мной, понимаете? Поэтому мне бы, конечно, хотелось бы тоже, как бы сказать, поддержать людей, таких, которые действительно не просто для показухи, мы пришли к вам спустя 11 лет, понимаете? Вы, мы не просто пришли, вот вы нам помогли, мы пришли, хотим вам, как говорится, петь дифирамбы и вот все. Мы это ценим. Это 10 лет человек в этой теме находится. Значит, для него эта тема не. не, не разная, левая, не, не разовая, не напыщенность какая-то, не ради какой-то славы или ради какого-то имиджа вы это делаете. Понимаете? Вот мы пришли к вам с криком души такой, что мы... Вот вас ценим, мы вас любим, мы вас уважаем, и мы готовы тоже со своей стороны где-то с вами и сотрудничать, где-то и морально вас поддержать, где-то и помочь вам, понимаете, потому что мы тоже прекрасно понимаем, что иногда и слабый помогает сильному. Для вас означает это слово, о котором мы вот говорим уже около часа, да, благотворительность. Ну... Оно состоит из двух слов – «благо твори». Поэтому оно само за себя говорит, то есть оно само все объясняет. Благо, оно должно быть не на какой-то вот определенный момент, да, оно ну, всегда должно присутствовать в жизни каждого человека, потому что как сегодня ты относишься к своим родителям, так потом… Твои дети будут относиться к тебе, и это вот спасибо родителям, а наверное и дедам, и прадедам. Ну вот так в нашей семье это было всегда воспитано. Уважение к старшим мы никогда не могли себе позволить там, повысить голос на маму или на отца, или там, на деда, или на бабушку. Это ну, просто это нельзя было. И все. Это закон. И когда вот такой закон, который, значит, присутствует в каждой отдельно взятой семье, соответственно, он должен распространяться и на всех окружающих потом. Каждый думать будет, а что же будет потом, после того, когда я не буду уже такой сильный, когда там заработанные мной там, сумасшедшие деньги в один момент у любого могут превратиться в прах, да, и тогда э, ты уже будешь э, зависеть от тех людей, которые в тот момент будут уже э, богаче тебя, там, властнее тебя. Поэтому тут на самом деле все ну, настолько просто. Да? Э, вот, например, если взять там, я ни в коем случае там, не хочу э, возвышать какие-то там другие страны и как э, у них... Все замечательно, но вот возьмите, там те же Соединенные Штаты, там как относятся к ветеранам, да, не какой войны. Там Вьетнамская, была она правильная война, неправильная, но, но человек шел на войну а, по приказу, да, то есть это даже ну, не добровольно, а что идет Я по приказу Конституции. Он, он подчиняется законам Конституции. И, соответственно, государство ему должно отдать должное. То есть тут просто другого невозможно быть. К сожалению, у нас этого нет. У нас, я прекрасно помню, когда мы еще когда работали в Омске, и вот ну, время, ну вы не помните, наверное когда афганская война была, вот ребята у нас с управления со строительного уходили, ну, пацаны совсем там, они с училища пришли, еще тогда был институт как бы профессионально-технических училищ, сейчас этого, к сожалению, уже практически нет, а тогда были, они еще ничего в жизни своей не видели, и уходили вот на эту войну, а потом э, или похоронки приходили, или коллегами, и когда в военкоматах вот такие чиновники, которые пороха... Вообще не нюхали, и они могли себе позволить сказать, а Но я тебя не отправлял на эту войну. И она там неправильная да. война, да, ну за это нужно вот просто людей там, я не знаю... Пить в морду. Ну, как минимум, да. Именно в морду. Вот, вы, поэтому э, благотворить, ну, тут ничего не надо объяснять, оно, это слово само за себя все объясняет как благо посеешь, благо пожнешь, наверное, так вот. Ну, может, это громко сказано, но, оно так оно и есть. Оно так и есть, да. Как посеешь, так и пожнешь. А дело в том, что я сегодня услыхал большую инициативу, которая идет со стороны Валентины Владимировны, вот создать фильм, короткометражный фильм о тех, которые не вернулись с войны, вот. И, ну, может быть, даже чем-то помочь. Я могу. И, и мне вспомнились, тут же вспомнились слова садовое стихотворения. Я его не буду приводить, все стихотворение. Но оно кончается. Можно привести, да? Еще не все венки отлиты. Не всем награды вручены. Холмы у памяти покаты, Так пусть сгоревшие в огне солдаты, Русские солдаты живут живыми наравне. Ну, и так как я остался живой, слава Богу, вот мне иногда приходится, ну, так сказать, ну, что-то все-таки сделать, сказать о тех, которые не вернулись с войны. Вот, и в данном случае, вот я пользуюсь этим моментом, вот я о них вспомнил. У меня погибло три брата моих двоюродных. Я был морским пехотинцем 23-й бригады морской пехоты. Вот, участвовал в четырех десантных операциях морских. Вот, и дошли мы, значит, до до границы или до того рубежа, где уже были американцы. Вот они шли с юга, а мы шли с севера и встретились на середине, значит, этой, Кореи, вот. И когда меня, вот иногда я вам скажу, я семь лет прослужил в армии, причем не сверхсрочной, а срочной службы. И когда я сейчас э, слышу, что берут на два года там или чуть ли на, на год. А я служил в срочной службу 7 лет. 7 лет прослужил. И был демобилизован законно в 1951 году. В 1951 году.